Здравствуйте, мои дорогие. Вчера, сегодня 24 января 2024 года, вчера, 23 декабря 2024 года, вечером 21:00 умер схиархимандрит Ионикий. Сейчас я переверну. Мне прислали сообщение, духовное чадо его. Вот, как я его учу, все время проверять, да, вот. Написать, и тут вот первое я нажал ВКонтакте. Но здесь его критикуют, но нам это не важно. Мы читаем с вами и анализируем. Но здесь вот информация о том, что его лишали сана. Но это ничтожно, мы знаем. Общинка под Иваново, село Чихачево. И там и по поводу сана сказано, и по поводу решения церковного суда. Это ладно. Был освобожден, написано, от должности. Церковный суд. Следственные органы возбудили. Епархия Ивановской области, что говорит. Но тут это уже нам не важно. Нам главное понять. Одним раскольником стало меньше, пишет некто русский какой-то. Вот. А тут вот, смотрите, да, самое главное, это, конечно, комментарии. И вот первое комментарий пишет Маша счастливая. Святой жизни человек, Царство Небесное, дорогому батюшке. Вот и нашего батюшку, пишет Марина. Значит, вот и нашего батюшку патриарх лишил сана, отобрал у него храм, который батюшка построил. Еще приют для пожилых, монахинь отобрал. Участок. И так далее. Ну, почитайте. Это все не постановка. Вот это все в живом эфире. Я не готовился вообще ничего сейчас. Брат пишет какой-то Христов. Мое личное мнение, к верующему студент семинарии такое на его суде не нам. Тоже правильно. Ну да, вот Галина пишет тоже, что Леся пишет, вечная память отцу Ионикину, душа, которая родила, искренне переживала. До последнего бился за каждого грешника. Наталья пишет, батюшка от Бога, ни одного слова лжи, ни слова осуждения не слышала. С католиками не целовался, поэтому не угодил. Царство Небесное, Оксана пишет, дорогому батюшке, только нес добро людям, терпел клевету. Наталья другая пишет, это был великий человек перед Господом, оклеветанный перед людьми. К нему приезжали с Афоной и говорили, ноги целовали и так далее. Так. Елена, вечная память батюшки, вечный светлый, добрый светлый батюшка. Елена другая пишет, вразуми, Господи, направь пусть раба Андрея Ифанова какого-то. Невосполнимые утраты, другая Елена Орлова пишет, для истинного верующего христианина. Боль от потери доброго и светлого батюшки. На таких людях, как схиархимандрит Ионикий, стояла и стоит церковь, земная и небесная. Воин Христов, он не боялся запретов и угроз, всецело доверял Господу, имея в своем сердце лишь страх Божий и огромное желание быть с Ним, несмотря ни на что. Он говорил, что Господь сейчас проверяет веру каждого из нас, смотрит в сердце каждого священника, каждого христианина, насколько мы окажемся верными и непоколебимыми, боясь лишь одного только Господа. Спасибо Господу, что даровал в нашу жизнь такого батюшку. Да примет его душу Господь в свои светлые обители. Туда выдается пропуск для избранных Господом детей его любимых до последнего вздоха, защищающих духовные ценности. Даруй, Господи, Царство Небесное, вечную память отцу Ионикию. Ксения пишет, Господь все знает, видит, добрый, светлый, благодатный батюшка, вечная память. Фира, как бы ни хулили на батюшку Ионикина, православный дух русского народа не принял вашу ложь, батюшка от Бога, и многие привел к Богу. Царство Небесное. Вечная, Людмила пишет, вечная память батюшки, он был чист перед Богом и людьми, помогал людям. Марина пишет, сколько людей батюшка привел к Богу, не счесть числа, велика его молитва. Сейчас до конца. Опа, почитаем. Вячеслав пишет, это был Богом избранный и благословенный Богом и архиепископом
Амвросиевым Шуровым, добрый и благодатный старец, вечная ему память. Настя пишет: кто бы он ни был, мы знаем скоро, Господь окажет обязательно, угоден Богу, не угоден. Настя написала. Ну, это да. Переворачиваю камеру. Кстати, у меня был ролик, тут тоже, видишь, интернет, он, в принципе, все помнит. Когда он был, ну, не помню, я еще совсем такой молодой был, мне прислали, что он умер. Вам знакома эта фотография, я уверен. Я сейчас покажу, и вы сразу поймете, о ком пойдет речь. Достаточно и одной секунды, чтобы понять, что это старец схиархимандрит Ионикий из Чихачева. Цель этого ролика была совершенно иной. Я расскажу вам историю. Несколько дней назад одна благочестивая семья, Сергей и Елена, помолитесь о них, мне передали информацию, что монахиня из его общинки передала, что он умер на 7 число, в праздник, 10-й праздник Благовещения Пресвятой Богородицы. Я был потрясен, я с ним лично не знаком, но есть общие знакомые. Я обычно никуда не езжу, мне достаточно... Ну, вот так, что такой вот ролик. Переворачиваю камеру. И что я могу вам еще сказать, дорогие мои? О том, что, во-первых, жизнь, она как бы не была длинна, она короткая. И мы не знаем, коротко, и мы не знаем, когда она закончится. Так? Это первая мысль, она, в принципе, элементарна, известна. Второе, отсюда вытекающее о том, что наши архипастыри, пастыри, архиереи и священнослужители надеются на то, что они обманули, значит, нас и обманут и Святую Троицу. Каким образом? Они исповедуют свой грех перед своей земной жизнью, перед смертью, перед тем, как от тела отойдет душа. Вот. Это я знаю и от разных людей, и от тех, и от других, и от архиереев, и от священников. Ну, потому что когда человек лжет, то он лжет уже не стесняясь. Вот. Мы с вами никого не осуждаем, да даже и не обличаем. Мы с вами рассуждаем, скорее. Поэтому вот видите, как прошла жизнь правильного человека. Все меньше и меньше у нас, слово старцев не особо, так сказать, такое. Отец Василий Ермаков никогда не любил, мой духовный отец никогда не любил это слово. Он всегда поправлял и говорил: я не старец, я старик. Но не суть. У нас остался только схиигумен, с которым я встречался и, в принципе, дружен, который стихи писал, Загребнев, Роман Загребнев, который стихи ко мне приезжал, помните ролик, я даже ролик создал с этими его выступлениями, и как и оказалось, это единственный канал, единственный ролик, который есть о его жизни. Хотя я говорил, Анатолий Келейник, я говорю: Толик, вы находитесь у бесценного колодца. И сказано в Евангелии: пейте воду жизни даром. Почему вы ленитесь? Ну, это ладно. Сделать ролики, записывать видео и так далее. У отца Василия я тогда не занимался тем, что снимал. Я не занимался тогда еще этим делом, авторством. И огромное количество аудио и видео материалов о его проповедях, о его жизни, фильмов. Потому что он не ради гордыни, конечно, а ради нас с вами. Потому что после его земной жизни эти материалы будут бесценны. Потому что многие окунаются, особенно духовные чада, и не только духовные чада, окунаются вот в ту реку. Хотя, говорят, нельзя 2 раза войти в одну и ту же реку. Нет, можно. Вот в ту среду погружаешься, и ты вспоминаешь, и ты находишь решение тех или иных проблем. Именно когда смотришь его проповеди, его интервью, его общение с паствой. Поэтому вот второй момент, это вот именно это, что духовное наследие, как опять же в Евангелии написано про таланты, мы с вами вспоминаем,
Он был наказан, раб, который просто спрятал, который сохранил монеты. Талант это намного больше, чем асарий. Это большие монеты, достоинством немалым. Можно было наверное, купить на 10 талантов, можно было купить и дом. Вот, дом вместе, наверное, с коровой. То есть там это деньги приличные. Вот. Он был наказан за то, что он только не растерял их, а только спрятал. А представьте, как будут наказаны, опять же, вышеперечисленные люди, которые не только, так сказать, не воспользовались своими талантами, но они еще их извратили. Поэтому это страшно, это страшно. Но если для верующего человека, для атеиста и иезуита, ну, это другая история. Я не знаю, кто они у нас. Вот, так что вот такая вам история, вот такое рассуждение вместе с вами, дорогие мои, об этом замечательном священнике, оставшемся верующим, оставшемся верным Святой Троице и нам. Это великая сила. И вот дай Бог и здоровья моему другу, схиегумен, он не стал архимандритом, схиегумен Роман Загребнев, он болеет, но жив. Вот. У нас больше известных мне нет, взрослых, не предавших ни нас, ни Христа, священников. В памяти у меня больше нет. Ну, знакомых нет. Вот. Поэтому вот, собственно, и все. Вечная память. Да что там вечная память? Нам не облажаться. Вот что я бы вам как закончил. Он сделал свое дело замечательно. Я при жизни, видите, вот сказал добрые слова. Наверняка он это видел, потому что огромное количество нас мало с вами. Помните, как я говорю, что такое церковь? Это вот те, кто в длани у Бога. Это общность людей, живущих по заповедям Христовым, не предавших его, и любящих окружающих, ближних. Это церковь, врата адова, которые не одолеют. Нас очень мало. Поэтому, конечно, он этот ролик видел, и, наверное, ему было приятно. И это при жизни, очень важно, дорогие мои, при жизни сказать слова маме, бабушке, дяде, даже те, кто тебя обидел, сказать слова «я на тебя не обижаюсь». Вот. Я не говорю, что надо бежать, там, руку бежать ему, давай руку. Нет, просто покажи видом своим. Не надо, просто покажи, что нет у тебя ненависти в глазах, что ты простил. Даже если человек тот виноват. Но это так, к слову. Поэтому очень важно при жизни отца Ионикия было вот этот ролик сделать. Я не знаю, сколько, ему 3 года этому ролику, наверное, который сейчас вы увидели. Он сохранился ВКонтакте, а с которого тоже меня нет. По поводу Ютуба. Просите ваших знакомых. Ютуб работает, замечательно работает. Просто его блокируют, понятно. Есть программа специальная, они знают, дети. Обращайтесь к детям, внукам, племянникам, они вам помогут. Это по поводу Ютуба. По поводу альтернативы, это Бастион. Я перешел на Бастион 3 месяца назад. Вот. Площадка молодая, но не блокирует. Не блокирует. Модерация какая-то есть, безусловно, но ни одного ролика моего не было заблокировано, как на Рутубе. На Рутубе я еще решил там как бы сделать склад роликов, но там из 5 2 блокируют. Просто не объясняю ничего. Ну да ладно. Поэтому, что в окончании могу сказать, дорогие мои, о том, что священникам и архиереям мы уже сами пожелали, а нам пожелаем о том, чтобы ровно идти. Подвигов великих не нужно. И святые угодники говорили, ну, угодники, сильно сказано, ну, так как-то высоко сказал, верующие люди, вот. Верующие люди говорили и в сане, и без сана о том, что в эти времена, до которых мы дожили, достаточно просто не предать веру. Не надо кричать, не надо так прям сильно ее исповедовать, просто не предать. Это уже будет достойно Царствия Небесного. Будем жить. Будем стараться. Будем помогать друг другу молитвой. Ваш Евгений Лопатин. Помните, что Господь больше, чем понесем, не даст. Будем жить.